Hola, somos nosotras de nuevo, Xenia, la chica rusa que aprendió castellano viendo telenovelas y su pequeña ayudante muñequil, Elisa. Hoy estamos vestidas, bueno, con los vestidos estampados de flores, pues la razón es simple porque es primavera, que la sangre altera y mucha gente en primavera pues ponen las gafas de color rosa para ver la vida más bonita y más feliz. Por eso Elisa hoy lleva puestas las gafas de color rosa. Pero hoy os hablaremos de una ópera muy famosa que se estrenó este día, tal día como hoy, pero en 1926. Fue el 25 de abril de 1926 que en Milano, en el Teatro de la Scala, se estrenó la ópera de Giacomo Puccini, Turandot. Y la verdad es que esa ópera tiene una historia muy interesante porque fue la obra muy grande de Giacomo Puccini y fue como su última obra porque fue estrenada ya después de su muerte, porque Puccini falleció en 1924, 2 años antes del estreno de la ópera. Entonces, en la mitad del tercer acto, el director de la orquesta, que era Arturo Toscanini, dejó de hacer lo que hacía, o sea, dejó de dirigir la orquesta y dijo, pues aquí se termina la ópera porque fue entonces cuando se ha parado el corazón del creador de esa obra, de Giacomo Puccini, y entonces se bajó el telón y el público se quedó estupefacto, sorprendido, y solamente al día siguiente la ópera siguió y el público pudo ver el final, aunque no se puede decir que era propiamente el final porque la ópera se quedó inacabada. Luego ya después algunos otros autores han escrito una especie de fanfic, o sea, la continuación de la ópera, pero ya no tuvo tanto éxito como la ópera original. Y la verdad que es muy interesante la historia detrás de la propia historia de la princesa Turandot, porque es un cuento muy antiguo. Se lo puede encontrar en los cuentos de Mil y una noches, y el poeta Nizami, el poeta azerbaiyano, fue el primero que hizo un poema a base de ese cuento antiguo. Y en el año 1735, el escritor italiano Carlo Gozzi ha escrito un cuento basándose en aquel cuento perso antiguo. Y entonces luego, muchísimos años después, en el año 1801, el poeta alemán Friedrich Schiller hizo su versión basándose en la trama de Carlo Gozzi. Yo creo que tal como Giacomo Puccini era italiano, pues él se basaba en la versión de Carlo Gozzi para escribir el libreto de su ópera. Y lo interesante no se queda aquí, porque esa trama era muy importante también para la cultura rusa, porque en el año 1922 el gran Vakhtangov, el fundador del teatro Vakhtangov, hizo una obra teatral basándose en el cuento sobre Turandot, sobre aquella princesa de China, una princesa cruel que para poner a prueba a sus pretendientes les hacía acertijos, y aquel que no adivinaba la respuesta del acertijo pues tuvo que ser ejecutado. Y esta obra teatral era una obra aparte, una cosa aparte, porque se hizo muy famosa y hasta ahora se le representa en el Teatro de Vakhtangov cada año. Y también en Rusia existe un premio teatral que se llama Turandot de Cristal, y también se le otorga cada año a un espectáculo teatral
que es considerado el mejor este año. Bueno, esa es la historia de la princesa de China. Esa es la historia de la ópera italiana tan interesante. Yo creo que yo he elegido este tema porque últimamente se me dio a hablar italiano y estudiar italiano. Entonces estaba investigando temas interesantes para los vídeos. Se me topé con este y no pude resistirme porque me pareció una historia preciosa, porque son varias historias dentro de una, es como una muñeca rusa, como una matrioshka, porque vas abriendo una tras una y encuentras algo interesante dentro. Espero que os haya gustado esa historia, tanto como a mí y a Elisa. Y ahora vamos a decir lo mismo, pero en ruso. Здравствуйте, это снова мы, Ксения, русская девушка, выучившая испанский язык по латиноамериканским сериалам, и ее маленькая кукольная подруга Элиса. Сегодня мы с Элисой одеты в одежду, на которой изображены цветы, но причина этому проста, потому что весна. А Элиса еще и надела розовые очки, потому что весной многие люди смотрят на мир через розовые очки, чтобы жизнь казалась более прекрасной, более веселой. Но сегодня мы вам расскажем одну интересную историю, в которой много загадок. Дело в том, что 25 апреля 1926 года в театре Ла Скала в Милане состоялась премьера оперы Джакомо Пуччини «Принцесса Турандот». И у этой оперы очень интересная история. Дело в том, что это последнее прижизненное произведение Джакомо Пуччини и одно из самых знаменитых его произведений. Он его писал с лета 1920 по 1924 год. Именно в 1924 году, за 2 года до премьеры своей оперы в театре Ла Скала в Милане, Джакомо Пуччини скончался. И когда состоялась премьера оперы, и за пультом стоял знаменитый дирижер Тосканини, в середине 3-го акта он прервал исполнение и сказал публике, что именно в этом месте остановилось сердце Джакомо Пуччини. Дальше он не дописал, в общем, историю. И занавес опустился, и потрясенная публика увидела продолжение только на следующий день. Но опера действительно так и осталась недописанной практически, потому что Пуччини ее дописал до финального дуэта, остальное все дописывали его ученики, и эта опера считается все-таки неоконченной, хотя существует несколько версий, так сказать, несколько фанфиков на базе этой оперы. Некоторые композиторы дописывали финал, но это уже не то. Оригинальная версия всем нравится гораздо больше. А в принципе, само произведение, которое легло в основу этой оперы, тоже очень интересно, потому что у него своя интересная история. И вообще это как матрешка, когда открываешь одну куколку, внутри еще одна, тайна за тайной влекут друг друга. Итак, старинная сказка о жестокой китайской принцессе, которая загадывала своим женихам загадки, и тот жених, который не отвечал на загадку, должен был быть подвергнут казни, известна очень-очень давно. Ее можно найти даже в сказках «Тысячи и одной ночи», но впервые в поэму эту сказку превратил поэт Низами. И в своем знаменитом сборнике Пятикнижия он написал поэму, в которой уже рассказывалась история этой китайской принцессы, у которой имени тогда не было. А в 1735 году поэт и писатель Карло Гоцци сочинил сказку на основе вот этой вот старинной легенды. И именно он уже назвал принцессу именем Турандот. А в 1801 году Фридрих Шиллер перевел на немецкий язык эту сказку и немного изменил ее сюжет. Я так думаю, что раз Джакомо Пуччини был итальянцем, то он, скорее всего, при написании либретто своей оперы руководствовался именно тем сюжетом, который писал Карло Гоцци.
Для России эта сказка о Турандот тоже очень важна, потому что в 1922 году знаменитый Вахтангов поставил на сцене своего театра спектакль «Принцесса Турандот», который стал легендарным, символичным для этого театра и который ставится до сих пор. А также в России есть театральная премия «Хрустальная Турандот», которая вручается лучшим спектаклем года. Вот такая вот история о китайской принцессе, в которой, как оказалось, очень-очень много разных тайн, и которая, получается, объединила разные культуры разных стран. Надеемся, что вам было также интересно слушать, как нам с Алисой рассказывать. А сейчас, как обычно говорим, hasta luego, hasta la próxima.